Уважаемые гости, рассаживайтесь. Дорогие зрители, здравствуйте. Спасибо, что вы пришли сегодня к нам в наш книжный клуб-магазин «Гиперион». Напоминаю, что перед концертом хорошим тоном считается выключить звук у своих мобильных телефонов и спрятать их подальше, чтобы они не светили призывным светом во тьме зрительного зала. И когда вы это уже сделали, я очень рад пригласить на эту сцену Михаила и Бориса Кинеров. Прошу. Света, лес паркета нас манит, и за так-то бережно нас несет, поверишь ли, этот первый тур бал закружил, взорвал, бал ослепил и заранил. И раз какие плечи, там жаль, что делать нечего следом. Генерал-губернатор или черт попробовать нас с тобой не трогает беды, нам везет. Бал закружил, взорвал, бал ослепил, изранил. И распрянет жгучие юсы, колючие очи, чуть пьяный, чуть безумный. Сударь, да, сударыня, нам пора, недаром нам ночи коротки. Бал закружил, взорвал, бал ослепил, изранил. И раз потом красавица эскадрон отправится, вздрогнет, мостовая застонет. А пока, о Господи, до чего же воскреснет, слопнет, как блестит. Бал, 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 закружил, взорвал, бал, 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 ослепил и заранил. И раз там там та ра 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 там там та и раз там там та ра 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 там там та и раз там там та ра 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 там там та ра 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 ра. Добрый вечер. Здравствуйте. Мне нравится, там брюнеты жгучие. Уже по нам не скажешь. Кто так смеется там? Ефортова. Понятное дело. И эти всегда. И эти, да. Вот, значит, ну, мы, во-первых, это очень такой импровизация, концерт-импровизация. Я дико благодарен фестивалю, «Бенефису», всему семейству Ландсбергов, всем организаторам. И Боречку я, по-моему, здесь видел, да? Ашкеназа здесь? Здесь. А куда? Спасибо огромное. Давненько не были, я не был лично, ты, наверное, тоже на фестивалях, а вместе вот так, чтобы еще и попели, то это вообще 100 лет. И неожиданно там решили сделать квартирный концерт, который вылез сначала из одной квартиры, ушел в другую квартиру, а потом вот сюда, в Гиперион. Поэтому будем считать, что это квартирничек такой. Ну, я присоединяюсь от имени его брата, потому что он сказал по поводу организации. Действительно, организация была чудная. Очень много приятных, ну, замечательных людей, знакомых, незнакомых и ставших знакомыми. Ну, плюс к тому, конечно, хотелось бы сказать, что приятно и с братом повидаться, и попеть. Но все этот концерт, это, конечно, результат того, что пить надо меньше. Так бы мы, конечно, в этом... Мишка согласился.
да. Был выпивший. Но мне нравится, кто-то в Фейсбуке сейчас замечательно написал, отнес нас к архивным персонажам. Ну, мне очень... Правда, достаточно ностальгическим. Архивным, но ностальгическим. Нет, фраза звучала так. Как? Было... достаточно... Среди всех архивных персонажей Кеннера были наиболее ностальгическими. Ну, в общем, не знаю, это... Фраза медитации. Это комплимент или... или так, бады? Не знаю. Но, ну, вот когда-то действительно мы себя так ощущали гусарами. Сейчас, но уже... уже немножко меньше. Чуть меньше. Похрипываем. Да. Да, я тут простыл перед самым этим ответственным концертом. Концертом, специально. Поэтому, да, извини, я договорю. Поэтому, значит, иногда голос у меня, ну, из-за насморка все уходит немножко вглубь. Если он совсем туда уйдет, Борис все это закончит, я думаю, на торжественной ноте. Да, еще хотел сказать, что, значит, надо, наверное, сказать, у нас есть некие наши личные аббревиации. Я думаю, что надо их как-то раскрыть. Допустим, в стихотворении, посвященном нашему папе, у меня есть слово «МДС». Вот, чтобы никого это, ну, не возникал вопрос, я сразу расшифрую. Это значит, было «Московская опытная, испытательная дождевая станция». Да, она находилась в поселке Радужном, недалеко от Коломны. И мы там, в общем, провели, я до 10 лет жил, но брат, соответственно, меньше. Я там родился. Сейчас. В капусте. Меня точно в капусте нашли. Да-да. А я в огороде работал. Да. Пока. Там, видимо, ты и нашел. Вот. И второе, это что... А, да, если я говорю слово «рыжий», это имеется в виду мой брат. Ну, в смысле, он и рыжим и не был никогда, он был Пегим, но звать его при всех Пегим никак не очень удобно, поэтому он был рыжий, а сейчас он зовется рыжий уже так на автоматизме. Ну, знаете, как в цирке бывают рыжие, которые на сцену выходят только чтобы помочь основным. Рыжие на самом деле выходили для того, чтобы бить белых. Клоунов. Ну, вот такая у него версия. Ну, сейчас мы споем песенку. Там был эпиграф, этот бал. А сейчас мы песенку споем, с которой, в принципе, мы когда-то и начинали все наши песни. Концерты. Послушай, брат, безрадостный напев пустых дерев, тоскует. Теперь возьми унылую свирель и акварель густую и расскажи про этот грустный лес, когда с небес награды уже не ждут. Еще грустнее, чем мы, а впрочем, и не надо. Послушай, брат, безрадостный напев пустых дерев, тоскуй, теперь возьми унылую свирель и акварель густую и расскажи. С небес награды уже не ждут, еще грустнее, чем мы, а впрочем, мы не надо. Oh,
Чуть-чуть, Мишечку, подожми. Чуть-чуть, да. Да, чуть-чуть. У нас. У вас не надо. Ну, архивные песни. Отсчитай, отсчитай, семь ступеней отсчитай, что к воротам... А я что-то не то играю, по-моему, да? По-моему, не то. Правильно. А, ну, вот здесь лучше же. Поехали. Им неудобнее. Я думаю, что-то мне так неудобно. Архивные песни. И музыкант архивный. Ну-ну, давай. И... Отсчитай, отсчитай, семь ступеней отсчитай, что к воротам ты прибил на склоне дня. И оседлай коня, и позови меня, и с Божьей помощью пусть вынесут до огня. И вперед, от поверженных ворот, звук тампы по горным тропам дробен звук. Дали от вечности, смотри, как меч блестит, и рвется с перевязи в плен суровых рук. Видно, черт, нас дорогами влечет, посмотри, как четок след его копыт. Без нас проходят дни, а где-то мы одни, очаг погашен, дверь забита, дом забыт. Значит так, начиная новый так, подытожим, как проложены пути. Но вот в чем странность вся, мы не смещаемся, и видит черт нам с этой точки не сойти. И вперед, и вперед, и вперед. Конец. Еще подожду, Слав, еще подожду. Спор. Или как и в каком-то концерте, еще в те времена, в программке, там печатали все песни, и эту песню назвали «Спорт». А, ну, вообще-то это спор. Ах, мы забыли этот нудный спор, забыли спор. А жизнь зачем-то длится. И в комнату вошли, забыли помириться. Друг против друга сели мы за стол. Мы пили чай, сдувая с блюдец жар. Густым вареньем ситник нагружали. Над нами пчелы бережно жужжали. Не зная спора нашего, а жаль. Затем мы вышли в сад, и был он чист от голосов, за что ему спасибо. И на возьми его, говорила слива, крошился в пальцах прошлогодний лист. И ядрами взрывался виноград. И, Господи, ну как же, помнишь, помнишь ту яблоню, зовущую на помощь. И нудный спор, который год подряд. Закончился узор, калитка пчелы, гроздья винограда, густая зелень гибнущего сада. И это все
определяла спор. И это все определяло спор. После этой песни у нас была записка «Вас слушать, как кирпичи таскать». Был на птичьем базаре я, ночь для тебя торговал у грача человечьего. Грач сердился и соколом скалился, вороном карковал, да продать было нечего. Дорога не продажа, а радость, которая в дар. Эх ты, блажь чернокосая, видишь, мечется ночь, эта звездная льется вода над седыми покосами. Я кричал, человеческий птичий язык, света зыбкая ленточка, среди звездочек, точек и трепещущей скрипки на крик. И не вырвался, нет смычка. А сегодня, не пьяный, справлял в вялых яблоках дня годовой день прозрения. Птичья комната, точка в пространстве так странно моя, но не здесь, не я. И присосками тапочки черные, вот они, на раскрытом полу уже, а выходит напрасно. В трех координатах угла практикует паучище. Пусть вчерашняя ночь и сегодняшний лишний твой день наплевать переладили, чтоб слилась наша тень. Мы помолимся звездной воде молодой Богоматери, и под рисовым небом мы встретимся, стремя держи, правь грача Чернобокова, потому что такая нам в ссадинах дадена жизнь ждать далекого. Завершая свой путь на летящий, всю ночь оглянись. Возвращаясь домой, не забудь о живущих на крыше. Видишь, мы пролетаем, две птицы над ярким Парижем. Беспокойные птицы, которым спуститься бы вниз. Беспокойные птицы, которым спуститься бы вниз. Ах, спуститься бы вниз, да в столицу, пожалуй, нельзя. Слишком крик наш гортанен, а танец нелеп и никчемен. Что ж, простимся два круга и в путь, в одиночество, в темень. Видишь, крыльями машут во свет нам прощаясь, друзья. Видишь, крыльями машут во свет нам прощаясь, друзья. Полети над Москвой, чей покой так огромен и строг, и вечер и ночь на пророчу огни прекращают движение. Мы летим над Москвой и бессилен закон притяжения. Двум измотанным птицам не дают приземлиться. Нам в столицу нельзя, и опять на восток, на восток. Нам в столицу нельзя, и опять на восток, на восток. Песня были посвящены Марион де Доминисис, который я уехал во Францию. И еще одна из... Мать твоих многих детей. Ну да. И еще одна воздухоплавательная песня Борис сейчас споет. Эту песню, не тематически никак, а именно музыкально, я посвятил нашим родителям, которые танцевали, просто я всегда завидовал. И танцевали вальс
«Бастон». Естественно, вальс «Бастон» я не мог не посвятить им. Но тематически это Миша, наверное, какой-нибудь девушке посвятил очередной. Про одну и ту же песню говорим? Да? Про август. Август. Чуть-чуть гитарочку мне подними, чуть-чуть. Висит без кровных крыл, не опуская ног, как бы не был медленен полет, но он скользит, и лето рассекает, за ним уже немедленный сентябрь. Полагается для встреч, и будет речь пряма в произнесении бессвязных слов, которому беречь нас суждено от нервных потрясений. Но августа чертовски будет всего, чтоб ты и август медленный бездельник такой, каким мечтается зимой. Но завтра поминальник, понедельник, так хочется вернуть чуть-чуть вчера. Смена года. И бесконечно близок стал тревожный праздник смены года, когда летящая погода читала бела слепящая метель, и те, которых мы любили, в метель, как в память, уходили, предназначался новый день от сонных сахарных домов, шел запах хвои и печенья. Год начинался с отречения от дней, что минули давно. А мы от памяти устав, приставив лесенку, так нежно на елку вешали надежды. И елка высилась с креста. Метель, как задана,
мела, и торопливая погода, метели ветреной в угоду, несла грядущие дела. Происходила смена года, происходила смена года. Которая была написана в 80-м году. И в 80-м году мы с ней же участвовали в первом московском фестивале. То до этого они назывались конкурсы. А теперь вот был первый. По-моему, так. Здесь Толя Караченский сидит. Он лучше всех знает. Кстати, мы начинали в МИИТе. Первые концерты наши были в кусте МИИТ, в ДК МИИТа. Командир этого куста здесь присутствует, для нас это большая честь. Не то чтобы лепортовцы. Где командир? Ну, вы помните, что произошло в то время. Наши дружеские войска вошли в Афганистан. Помните, тогда была такая поговорка: если у дома танк, значит, приехал друг. Вот, и мы написали эту песенку, ну, естественно, называется она «Старинная солдатская». Чтобы пошел на перегной орденоносный прах, и пусть труба себе трубит, зовет кого-то в путь. А у тебя семь дыр в груди, ты можешь отдохнуть. Хоть пролетела жизнь, как дым, за золотой трубой, зато правители горды, они горды тобой. А то, что жизнь свою домой ты не сумел сберечь, мортира старая виной, да глупая кордечь. Но кто орал вперед смотреть и не смотреть назад? Кто жрет свою добычу смерть, то в этом виноват. И крест уже твой в землю врос, и разрослись пустыни. Но не решен пока вопрос, за что сражался ты. За что еще один мертвец пошел на корм червям? Чтобы усвоить, наконец, за что сражаться нам. Я сейчас спою песенку нашего товарища.
Володи Кутузова. А перед этим Миша прочитает стихотворение. Правильно взял. Посвященное Володе. В пропахшей хлоркою палате, в бывалых тапочках, в халате, о чем задумался приятель, соратник дней былых? Уснула скорбная больница, о чем сейчас тебе не спится? Давай бессонницей делиться, по-братски, на двоих. Глядишь журнальные картинки, и проявляются из дымки то запыленные осинки, то выводок ежат, и запах сена, запах лета, и платье ситцевого цвета, и от окна до табурета прогулки не спеша. Из ученической тетрадки страницы выдраны украдкой, как запах луковицы сладкой забытое письмо про дни, про ночи, про рассветы, про паруса. И ты на это кивнешь головушкой светлой, вот и не надо слов. Стояло лето над планетой, ты стал как песня, стал как ветер, ты стал счастливее всех на свете и заплатил сполна за звук мотивчика простого, за зыбкость сна, за сладость слова, за поиск тождества Христова. Высокая цена. Под звуки чистые левкоев я потеплее тебя укрою, дверь притворю. Ты мне рукою чуть шевельнешь вдогон. Сестра кивнет. Спокойной ночи, уже пора, визит окончен. И тихо маленький вагончик уходит за кордон. А если я сойду с ума, мои друзья, не пейте, пойте, да будет праздник без меня. Вы потеплей меня укройте, да будет праздник без меня. Вы потеплей меня укройте, я буду жить такой смешной. За мной бегут, цепляясь дети, для них я стал почти что свой. И мы счастливее все на свете, для них я стал почти что свой. И мы счастливее все на свете. И я кричу: эй, детвора, где ваш корабль? Да ветер, ветер, все по лесам. И нам пора, поднимем парус на рассвете. Все по местам, и нам пора, поднимем парус на рассвете. И мы пройдем сквозь шторм и гладь, и руки преданы штурвалу. Эй, мальчугане, так держать, чтоб нас ничто не укачало. Если я сойду с ума, мои друзья, не пейте, пойте, да будет праздник без меня. Вы потеплей меня укройте, да будет праздник без меня. Вы потеплей меня укройте. Возвращаемся к нашим песням. Почему ты не умер, когда пулей смерть над тобой пронесло? Не упал, не забился в огонь, землю ногтями не скреб. Почему, когда выплыли строки, не дрейфить, давай-ка рискнем?
свое ремесло. Ты не бросил свое ремесло, ремесла своего не забыл. Это значит смотреть и молчать. И как пахарь идет по росту, так морщины слагать на лице. И забыв о насущном, уже не мечтать о терновом венце. А привычно виски им венчать. А привычно виски им венчать. Почему ты не умер, когда началось леденение сердец? Когда каждый за каждым, и все-таки все по пятам за тобой. Ты смотрел и молчал, пустоту вороша своей медной трубой, полагая, что это конец. Полагая, что это конец. И менялись цари не в попа, и знамена меняли свой цвет. Многих смерть от тебя торопясь забирала, а ты не старел. И с понурой трубой рабочим стоя вослед им смотрел. И стоять видно тысячи лет. И стоять видно тысячи лет. Почему ты не умер тогда? И сейчас почему не умрешь? Так напрасен на свете, на этом, и так непонятен себе. И чего б ни случилось с тобою, играешь на медной трубе. Дорогая, что это конец? Ошибаемся, смерть полагая граничной стеной. То ли Каина след нас ведет, то ли след окаянной судьбы. Слава Богу, мы смертны, проходим и звук придорожной трубы. Далеко за стеной. Песня, еще одна на Мишины стихи. «Судьба индейка». Потом
потом припомнить все, что не успелось, как лето красное пропелось, как осень близится с трудом. Судьба моя, моя индейка, когда другим несносный груз, а я залитую мирус, тянусь к тебе, как нищий к деньгам. Я б так и гнался за тобой, когда б меня не удержала земля, великая держава на самой кромке роковой. Судьба моя, моя индейка, когда другим несносный груз, а я завидую и рвусь, тянусь к тебе, как нищих денег. Судьба моя, моя индейка, когда другим несносный груз, а я завидую. Ночной перрон, не выщербленный светом, пустая длань на паперти дорог. Восток меня в глаза свои привлек, и я, наполнясь жадностью ответа, гляжу, как из безгранности ночной, навстречу мне глазами исполина два фонаря, горя невыносимо, перед собой по рельсам аналой светящийся, подталкивая грубо. И вот уже глаза мои и губы вбирают ощущение тепла. И вот уже по рельсам потекла надрывная и тягостная нота. И вот, блестя слюной и потом чудовище, чей облик мне знаком, сверкая развороченным зрачком, с трудом свои ладони раскрывает, и вечного отечества закон он ноги мои сам передвигает и вталкивает с хохотом в вагон. Прощай, перрон. Прощай, мой друг бессонный, но расставляя мне свои часовни, когда-нибудь, быть может, Бог судья, увидишь ты, плывет моя ладья вдоль берега, и нет той высшей силы, чтоб к берегу причалить помогла. Прощай, перрон, прощай, мой спутник милый, встречай всепоглощающая мгла. А поезд потолок свой поволок от проволок и поперечных балок, как будто потаенный мой каталог перелистнул и острый ноготок вонзил в строку. И вот мой путь начертан, под брошена монета, нечет чет, и тайна нераскрытого конверта отталкивает пальцы и влечет. А поезд светлокрылых гроз, легко ломая плен, свои колеса перенес и поднялся с колен. И, оттолкнувшись от платформ и разбивая лоб, он в синем цвете униформ свой переносит гроб, как четки в пальцах у мулы, как косточки маслин под плоской лампой луны перемещение спин. То поезд хлещет жуткий дождь и превращает в лед, то по суставам бьет, мчится дрожь, что судорога бьет. Удар отмерен по часам, по черепу колес. Куда? А он не знает сам ответа на вопрос. И стык на стык, как штык на штык, и перебранка шпал. До колеса надрывный крик, до темноты провал. И все, и в этом путь наверх, в грядущее, во мрак. Ты мчись туда, стремись туда, лети туда, дурак. В вагоне шумно, сервисно, светло. Вот девушка, вздыхающая грустно, печаля взгляд и улыбаясь бюстом, а на коленях книжица Светлов. Ах, девушка, ах, милая, зачем вам лживое стремление к разговору среди этих стен и поиск общих тем, и взгляд испепеляющий, в котором хитринка лисья и стрижиное крыло? Меж тем за окнами внезапно расцвело.
в припрыжку убегали километры, и занавеска, вскинутая ветром, отдергивала платьице, стыдясь. Сверкали ослепительные травы вдоль насыпи, и от состава справа ручей бежал назад. И даже грязь была чиста и выглядела почвой. Вокруг сороки запоздалой почтой над поездом носились. Вдалеке веселенькой походкой налегке село всходило бодро на пригорок. И дым печной, как хлеб, и сир, и горек по окнам остекленным застучал. Пусти, пусти, пусти. Но поезд мчал. Звонок вокзалик, два коротких мига. Но я увидел, как внутри над книгой кассирша наклонилась, и была ее спина загадочно кругла. О, женщина, вы в равнодушье вашем, в величии хрупком локонов и башен, являетесь вершительницей судьб, и, протянув сквозь амбразуру рубль, и, выслушав ответ, устало грубый, мы жизненную покупаем суть. Там перед кассой на скамейке скупо два тягостных молчания, он, она. И ничего бы все бы, но полна ее душа прощением. И губы упрямо набухают в поцелуй, и непослушно вздрагивают пальцы, хрипят слова, задушенные ртом. Она устала говорить о том, что дни пройдут, бездомные скитальцы, что надо эту нить перехитрить. Ах, к черту, как устала говорить. Да, впрочем, тут слова неправомочны. Два вечера, измучена гортань и стиснута жестоким перестань. Она все поняла той самой ночью, когда во сне, коснувшись дна, одна почувствовала общность одеяла и разобщенность тел. Как удивляло столь странное открытие ее. Она искала тонкое белье, она ласкать, как девочка, училась, и не могла понять, как получилось, что он такой, любимый, горячо, уводит от ее щеки плечо. А он ждет, украдкою зевая, он тайно телефоны вспоминает, с надеждой вспоминает имена, пытается представить чьи-то лица, кому опять он сможет возвратиться, когда совсем избудется она. Так через мрак, через брань, через ложь и глумление поезд идет, а куда не поймешь направления. Вынесет ли, занесет ли, спроси, не ответит. Что за поля, что за реки, как синие плети? Кто там бахвалится, льстит за окном, за стеною? Дам тебе дом, тебе там, тебе дом, будь со мною. Дам тебе тысячу глаз, это раз, а второе освобожу от прилипчивых фраз посторонних. Будет тебе, если ветер, то в лоб напрямую. Если сбежишь и вернешься, холоп, не приму я. Хочешь, поймешь, а не хочешь, пальнешь синим взглядом. Плечи твои обниму, увильнешь, станешь рядом. Будешь ли рядом, как надо мне это, поверь же, видишь, сражен я, сожженный и светом повержен. Будь со мной, будь со мной, будь со мной. Длинные линии сплина. В путь со мной, в путь со мной, в путь со мной. Выели, выгрызли спину. Как-то, как-то, как-то. Где бы мой взгляд не упал ли. Пахота, пахота, пахота. Съела безмерные дали. Кто же я, кто же я, кто же я? Пахарь ли, пастырь ли, бог ли? Ожили, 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 крыши мои и промокли. Может быть, может быть, может быть, стать этой пахоти нивой. Кожи бы, кожи бы, кожи бы, кожи бы мне неранимы, а впрочем, пусть, а впрочем, пусть, а впрочем, пусть, нелегок путь, так просто пасть и не вздохнуть, и под откос, под виз колес заржавленно слететь, и не запеть, и не замолчать, и руки не воздеть, и кажется, и кажется, и кажется, запомнится, отыщется, накажется, отыщется хоть тысячи потерянные, твоя беда свечением над теменем, и каждый день невидимо, как дух теней, иду к тебе, иду к тебе, иду к тебе, жди. Антракт! Слава!